Меня зовут Вилл Мюллер. Я работаю в Bomb Library звукорежиссером и звукозаписывающим специалистом уже больше 4 лет, и коллекция огнестрельного оружия времен Первой мировой войны — мой самый новый проект. После того, как мы создали коллекцию огнестрельного оружия времен Второй мировой войны, мы решили, что хотим собрать еще более историческую коллекцию оружия. Одной из самых важных задач было записать только оригинальное оружие, никаких копий или подделок того времени. Это было важно, и мы хотели создать условия, в которых оружие действительно могло бы проявить себя и издавать звуки, необходимые для поддержки реального оружия. Потому что всем этим оружием больше 100 лет, и они могут сломаться или испортиться. Поэтому мы решили сделать это сейчас, пока не стало слишком поздно. Мы нашли место в Австрии, которое нам очень подошло, потому что оно находилось на холме, в каменоломне, с твердой поверхностью. А по бокам было много деревьев, как в лесу. Когда мы приехали туда, мы заметили, что звук выстрелов отражается от деревьев и спускается вниз по склону. Это создавало длинные и насыщенные звуки выстрелов. Когда дело доходит до записи оружия, нужно расположить все микрофоны, или почти все микрофоны за дулом. Так звук спереди намного громче, а сзади можно услышать больше деталей. Настоящее оружие звучит совсем не так, как в играх. В играх звук выстрелов должен быть очень насыщенным и богатым. Но если записывать оружие, то звук получается довольно скучным, потому что он очень громкий и резкий. У нас есть очень чувствительные микрофоны на запястье и на стволе оружия, которые работают в монорежиме, но у нас также есть несколько стереофайлов, таких как XC, MS и AB. У нас также есть амбисоника и 3 дюйма микрофона ORT, настроенные на отражение звука, чтобы пользователи могли легко создавать детализированные трехмерные звуки. Для дизайнерской версии мы создали готовые к использованию, тщательно обработанные финальные версии звуков оружия, которые демонстрируют, что можно сделать с исходными файлами из конструктора. Мы собрались с командой и подумали, как записать звуки механики, потому что хотели получить максимальную гибкость. И пришли к выводу, что можно добавить звуки движущихся частей, которых нет в оружии, например, различные элементы трения и металлические звуки, что значительно упростит весь процесс разработки. Наиболее очевидные проекты, в которых можно использовать эту библиотеку, это игры и фильмы, особенно времен Первой мировой войны, но также и просто для обогащения звукового дизайна любой игры или фильма. Так что вы можете использовать файлы для создания любого звука, любого выстрела из оружия. Механика также может быть использована в совершенно разных проектах. Все, что движется или издает механические звуки, можно спроектировать с помощью нашей механики оружия. Самое приятное в работе с библиотеками оружия — это его проектирование. После того, как все в конструкторе отлажено, очень интересно проектировать оружие, потому что это очень точная работа. Небольшие различия во времени звучания могут полностью изменить звук выстрела. И когда все получается, и в итоге звук выстрела звучит отлично, это очень приятно. Я надеюсь, что профессиональные звукорежиссеры вдохновятся этой библиотекой и создадут что-то потрясающее.